Здравствуйте, друзья! В этом году готовим очень вкусного кролика в духовке по новому рецепту. Прекрасный пасхальный праздничный рецепт, который, я думаю, вам очень понравится, потому что он на самом деле быстрый и простой. И обязательно досмотрите это видео до конца, я покажу вам, какой салат из молодой капусты я подаю к этому мясу. Для нашего сегодняшнего рецепта нам понадобится тушка кролика, соевый соус, соль, из приправ орегано, сушеный молотый имбирь, сушеный молотый чеснок, сливочное масло и молотый острый чили. Тушку я заранее разделала, очень хорошо промыла, буквально 3 или 4 даже раза. И что хочу вам сказать, вот эти ноги, задние лапы, они очень крупные, и приправы плохо их насыщают, если мы не сделаем вот такие надрезы. Я уже показывала и рассказывала об этом в другом видео. Таким образом, приправы пройдут буквально до кости. И эти лапы получатся намного вкуснее. Для маринования смешиваем приправы. 1 столовая ложка сушеного молотого имбиря для особого тонкого вкуса и аромата. 2 чайные ложки сушеного молотого чеснока. Орегано 2 чайные ложки. Эта приправа придаст мясу пряный аромат. И чили по вкусу. Для тех, кто любит острые блюда, может добавить побольше. Добавляем к этой ароматной смеси 3 столовые ложки соевого соуса. Можно добавить больше, если вы его очень любите. И расскажите в комментариях, если вам понравилось это сочетание приправ и какие приправы вы используете для приготовления кролика. Достаем сливочное масло из холодильника заранее, чтобы оно немного растаяло, и вмешиваем его в смесь из приправ и соевого соуса. Для чего я добавляю сливочное масло? Для того, чтобы тушка кролика получилась намного сочнее. На этом этапе я посолю кролика, потому что соевого соуса из этой смеси все-таки недостаточно для того, чтобы мясо хорошо насытилось и пропиталось солью. После этого мы его тщательно смажем со всех сторон, буквально каждый кусочек. Если есть время, накройте контейнер крышкой и дайте кролику промариноваться около получаса при комнатной температуре. Если очень торопитесь, сразу отправляйте его в духовку. Выкладываю мясо на противень, водой не заливаю, фольгой не накрываю. И хотела вам показать, что с недавних пор я кладу для выпекания мяса 2 слоя пергамента на противень. Таким образом он совершенно не пригорает, не пачкается, и это очень удобно. Готовлю кролика в духовке 40 минут при температуре 180 градусов, чтобы не пересушить мясо. За это время он успевает пустить достаточно сока. В самом конце увеличиваю температуру до 200 градусов и запекаю кролика до румяной корочки еще 15-20 минут. Кролик только из духовки, я достала его минуту назад, он потрясающий, друзья, посмотрите, покрывается красивой аппетитной корочкой, очень румяный, ароматный, и обратите внимание на то, сколько здесь сока. И всю эту жидкость выделяет кролик, я не доливала ни капли воды во время выпекания. Он получается очень сочный, не сухой и безумно вкусный и ароматный. Кролик очень аппетитный, соблазняет своим ароматом, уже просто не терпится его попробовать. Я подам его с салатом из молодой капусты, который готовится быстро, буквально за 5 минут, и кролик за это время даже не успеет остыть. Капусту нарезаем соломкой, я нарезаю ее очень тонко. На первый взгляд кажется, что это обычный салат из капусты с морковью, но давайте добавим очень интересный ингредиент, это семена подсолнуха. Можно добавить 1 или 2 столовые ложки, они придадут этому салату хруст и очень приятный вкус, я часто добавляю их в салаты, кстати, они очень полезны и сделают этот салат по-настоящему особенным. Специально для этого чудесного весеннего салата я купила вот такой прекрасный, свежий, не парниковый лук и петрушечку. Нарежу их очень мелко. Добавлю буквально щепоточку соли, никогда не добавляю ее слишком много в салаты. И отправлю сюда нашу нарезанную ароматную зелень. Кстати, семена подсолнуха лучше использовать не жареные, тогда они будут намного полезнее.
И заправляю все это оливковым маслом или можете заправить растительным. И перемешайте, салатик готов, можно подавать его с нашим вкусным ароматным кроликом. Друзья, на нашем канале есть отличные проверенные рецепты приготовления кролика в духовке. Это и кролик в горчичном маринаде, и замаринованный в белом вине. Еще мы готовили прекрасный, очень аппетитный суп из кролика. Я оставлю вам все ссылочки на эти видео в описании. Пройдите, посмотрите. Обязательно прокомментируйте. Мне всегда очень интересно узнать ваше мнение, что вы думаете о наших рецептах. Подписывайтесь на канал, ставьте оценочки, готовьте с удовольствием это блюдо. Готовьте этот прекрасный салат, прекрасного кролика. Желаю всем светлых праздников, а мы увидимся скоро с новыми рецептами.